Владимир Сапрыкин. Безнадега, читает автор. Принял президент присягу, от нее теперь ни шагу. Ритуал свой завершил, на народ болт положил, в проблесках сознания забыл про обещание. Правит и как пчелка пашет, с колокольни чем-то машет, разгоняя облака, чтоб увидеть дурака и привлечь внимание, когда нет понимания. Коль коррупция во власти, беспредел творит от страсти, гребет к себе богатство на благо государства, в нищете народу жить, да и коррупции служить.